Привет! Ани Pro 2, моя первая механик. Эту клавиатуру я заказал себе примерно 3 месяца назад. Я ей успел попользоваться и хочу поделиться своим мнением по поводу этой клавиатуры. Она, кстати, в комплекте идет вот с этими белыми кнопками, и в коробке лежат дополнительно вот эти цветные. Но так как я использую ее с маком, то мне не особо прикольно, когда у нас вот тут стоит флажок, точнее вот тут. И я поэтому заменил их на цветные. Эта клавиатура имеет порт Type-C, и в целом она работает с помощью кабеля Type-C на Type-C. Если вы собираетесь использовать ее с MacBook, то вы можете даже штатным кабелем для зарядки MacBook ее подключать. Потому что я знаю, что некоторые клавиатуры работают только с помощью кабеля Type-C на Type-B. И также тут есть Bluetooth. Заказывал я эту клавиатуру за где-то $80 из Китая. И в целом это довольно дешевая клавиатура, чтобы просто познакомиться, нужна ли она вам или нет. Использовал я ее для программирования, в основном для переписок в мессенджерах и даже немного пробовал поиграть. Также эта клавиатура имеет LGBT подсветку, но у меня вот тут стоит обычный однотонный голубой цвет. Она, кстати, на коричневых гатеронах, которые тактильные, и то есть, когда вы там нажимаете какую-то кнопку, то вы как бы чувствуете, что вы что-то прожали. Также эта клавиатура, я знаю, есть и на синих гатеронах, и на красных. И, насколько я знаю, еще даже вроде на Cherry и на еще каких-то переключателях. Так что вы сможете спокойно найти эту клавиатуру на ваших любимых переключателях, и никакой проблемы в этом не будет. И если мы уже говорим про переключатели, то тут стоит отметить, что она не имеет hot swap. Что это такое? На большинстве клавиатур современных можно взять, просто достать любой переключатель и вставить туда новый. И эти переключатели можно там купить на Алиэкспрессе, либо где угодно, там целый мешок за не очень большие деньги. И то есть вы можете, имея одну клавиатуру, попробовать все возможные переключатели. На этой клавиатуре, к сожалению, такое невозможно. Точнее, возможно, но только если вы будете делать это с паяльником. Но есть великий риск ее запороть таким образом. Также вы могли заметить, что эта клавиатура достаточно маленькая, то есть у нее нет FN-ок, нету блока со стрелочками и нету бухгалтерского блока. Как же с такой клавиатурой живется? В принципе, живется отлично. На самом деле, эта клавиатура является 60%. Что это значит? Это значит, что от полноценной клавиатуры мы имеем только 60%. И тут реализована такая вещь, как слои. То есть вы нажимаете какую-нибудь кнопку FN, и при ее сжатой кнопке, то у вас любая кнопка может являться другой. И все это можно строить в софте. То есть, допустим, вы можете назначить стрелочку на VSD, и при зажатой кнопке FN вы можете спокойно нажимать там на VSD. И тем самым вы будете получать стрелочки. Но на самом деле эта клавиатура имеет одну особенность, которую имеют далеко не все 60% клавиатуры. То есть тут реализованы стрелочки, но реализованы они довольно хитро. А именно, вот у нас есть тут блок из кнопок, Shift, и я уже не помню, какие это кнопки, я не могу, к сожалению, посмотреть, но они выполняют функцию стрелочек. То есть это вверх, это вправо, влево, вниз. И как это работает? Например, если вы нажали и отпустили Shift, это будет стрелочка. А когда вы нажали и удержали, и нажали какую-нибудь другую кнопку, это будет работать как Shift. В теории это кажется довольно удобно, но есть одна проблема. Например, когда вы пишете код, и вам надо переместить курсор в центр строки, у вас начинается вот это. Потому что вы не можете нажать и подержать, потому что она будет выполнять уже функцию другой кнопки. И я для себя эту проблему решил немного нестандартно и переназначил вот эти 4 кнопки, как в Vim. То есть это у нас кнопка вверх, это у нас кнопка вправо, это у нас кнопка вверх и это кнопка влево. И в целом я покажу вам всю свою настройку клавиатуры, какие кнопки я куда назначил, чуть позже, когда буду показывать софт. По поводу того, что тут даже нету блока FN сверху, то я даже эту проблему никак не решал, и у меня забинжены только F1 и F2. Потому что я в Macosine на них забиндил смену рабочего стола вперед и назад. А в остальном эти кнопки, благодаря, наверное, MacBook с тачбаром, нигде уже больше не используются. Только есть консольные программы типа HTOP, но я им пользуюсь настолько редко, что мне не впадло там нажать «выйти» либо «найти» мышкой.
И, в принципе, HTOP это поддерживает. Также тут нет кнопок Home and Page Up, Page Down. И эту проблему тоже не надо решать, если вы используете Mac. Потому что на Mac используется сочетание клавиш Command влево, Command вправо, Command вверх, Command вниз. Я знаю, что есть клавиатуры, в которых можно поменять только местами Alt и Win. Но тут этой проблемы нету, и вы можете переназначить полностью как вам удобно. Также мне очень сильно нравятся внешние клавиатуры 40%, но у них есть проблема в том, что у них нету еще стрелочек, и там тоже надо зажимать их с FN, и нету вот этих вот спецсимволов, которые идут тут. И в целом для английской клавиатуры это было бы, наверное, нормально, но у русских на этих кнопках находятся русские буквы. И уже и буквы нажимать там с FN, мне кажется, уже достаточно глупо. Поэтому я считаю, что 60% является полностью идеальным решением. Также этот формат идеален по размеру с MacBook 13-дюймовым. И в целом можно положить его полностью на клавиатуру MacBook. И он будет даже чуть меньше, чем MacBook. Но именно с этой клавиатурой есть проблема в том, что она ножками задевает кнопки на MacBook, и так пользоваться проблематично. Но для этого я использую одну программу, которую название вот выведу на экран где-то вот здесь. И с помощью ее можно выключить встроенную клавиатуру, когда подключена внешняя. Также если вы никогда не работали с механическими клавиатурами, которые довольно высокие, то есть если сравнить с Apple Magic Mouse, то я думаю видно, насколько она выше. И у вас из-за того, что вы постоянно вот так вот первое время будете руку со сгибом ложить на стол, у вас будет первое время болеть запястье. А потом вы привыкаете вот так вот держать их немного на весу. Но к этому надо будет привыкнуть и быть к этому готовому. Либо бывает, что продаются такие подставки деревянные, чтобы вот сюда, чтобы у вас было куда положить запястье. Но я не покупал, и спустя месяц я привык и не чувствую никакого дискомфорта. Первые месяца два я каждый раз кайфовал, когда я печатаю и чувствую, что мне клавиатура дает какой-то отклик в палец. Это, наверное, можно сравнить с упаковочной пленкой, только на минималках, когда вы там лопаете шарики. То же самое ощущение вы получаете, когда нажимаете на кнопки. Ну, понятное дело, что там, наверное, в несколько раз меньше у вас есть такое ощущение, как будто вы что-то лопаете. Но нужно понимать, что это будет, скорее всего, только на коричневых гатронах, а на красных такого ощущения уже не будет. И когда я быстро и много на ней печатаю, я столкнулся с двумя проблемами. Почему-то у меня некоторые буквы во время печати просто дублируются. Опять же, скорее всего, это я как-то не так на ней печатаю. И вторая проблема в том, что у меня не всегда ставится пробел там, где я ставлю. Первое время это было намного чаще, сейчас стало очень редко. Скорее всего, либо я приловчился на ней печатать пробел, либо, не знаю, если это был косяк клавиатуры, то он прошел. Но, скорее всего, это я косячил. Также я пробовал играть в нее с помощью нее в Fortnite, и я вообще не понял особой разницы между вот той же Magic Keyboard. Не знаю, мне кажется, что это все развод для маркетологов, то, что для игр надо механическая клавиатура. Вы только будете вот этим звуком бесить своих тиммейтов, с которым вы общаетесь по Дискорду. Я, кстати, отдельно записывал видео с ASMR этой клавиатуры, вот тут будет по подсказочке оно. Кому интересно, как звучит клавиатура, можете зайти и посмотреть. Также хочу сказать, что я эту клавиатуру использую на работе, в офисе, и никто из моих коллег там не подошел и не сказал, что типа, эй, ты что так шумишь? Типа, убирайся своей клавиатурой и купи себе нормальную мембранку. Возможно, мне повезло с коллегами, а возможно, в принципе, это никого не бесит. Когда я ее только заказал, и она мне еще не пришла, я думал, что, наверное, надо покупать сразу две клавиатуры, чтобы одну поставить дома, а вторую на работе. И чтобы у меня не было проблем с тем, что я постоянно буду мазать на другие кнопки. Но спустя какое-то время, когда я чередовал эту клавиатуру и клавиатуру MacBook, в целом я привык, и я не чувствую никакого дискомфорта, когда я переключаюсь между вот этой клавиатурой и клавиатурой MacBook того же. Хотя, если вы пользуетесь долгое время только ей, то у вас будет такое ощущение, когда вы печатаете на MacBook, что вы просто пальцем там в столб долбите и не чувствуете никакой отдачи. Но если вы постоянно чередуете, то с этим никаких проблем нет. Теперь поговорим про подсветку и про автономность. Почему-то везде я смотрел обзоры, и на сайте вроде написано, что она может работать 8 часов без подзарядки. Но я сколько ее использовал, понял то, что ее хватает полностью на неделю. То есть я в понедельник ее приношу на работу, там по 8 часов на ней работаю. Но тут нужно понимать, что я там программист, а не машинист, который постоянно печатает, а
Я это делаю с переменным успехом, и часто бывают такие моменты, что я просто там читаю код с помощью мышки. И вот в таком режиме мне ее хватает на неделю, и она даже не разряжается до конца к пятнице. Потом я ее собираю домой, заряжаю, дома пользуюсь. То есть в целом ее надо заряжать где-то раз в неделю, а то может быть и реже. На этой клавиатуре решили интересным способом показать ее уровень заряда. Для этого нужно нажать комбинацию клавиш, которую я уже поменял в настройках, и я не помню, какой был по стандарту. И когда вы нажимаете, то у вас загорается зеленым цифры от 1 до 0. И то есть там 10%, 20%, 30% и так далее. И вот таким вот забавным способом она реализована. По поводу, кстати, подсветки. Тут есть два момента, которые мне не нравятся. Во-первых, энергоэффективность. То есть, если мы включили с Bluetooth и подождем некоторое время, то она будет гаснуть. И мне этот прикол как-то особо не нравится. Поэтому я ее использую без подсветки. Вот, она погасла. И чтобы начать печатать, нам надо нажать, и она горит. И при том, что я свободно владею с методом слепой печати, то мне эта подсветка не нужна особо, и ее включать если для красоты. И также есть с этой подсветкой другая проблема. Если с клавиатуру с включенной подсветкой поднести к микрофону, то вы услышите шум, но при этом, если сейчас подсветка погаснет, и мы поднесем, то никакого шума нет. Я надеюсь, что шумодав этот шум не заглушит. И мне друг пояснил, что это какая-то проблема с диодами, но я особо не разбирался. То есть в реальной жизни вы никакой шум от нее не слышите, только микрофон от нее фонят. Так что если вы какой-нибудь там стример, либо часто говорите по скайпу, то лучше либо подвинуть ее подальше от микрофона, либо выключить подсветку, что в принципе я и сделал. Хотя у меня в некоторых видео есть этот фоновый шум, потому что я либо забывал выключить подсветку, либо еще не знал об этой особенности. У этой клавиатуры еще есть один режим подсветки, который просто разучил меня печатать. Это вот такой вот, когда мы нажимаем, то некоторые кнопки загораются снизу. И я хоть и владею методом слепой печати, когда включил этот режим, я начал постоянно смотреть на клавиатуру, когда я печатаю. И за счет этого у меня появилась просто куча ошибок. Хотя я не знаю, зачем я на нее смотрю, только потому что красивая подсветка. Я так пострелял, наверное, 2 дня и выключил от греха подальше эту подсветку. Потому что ошибки на ровном месте мне не нужны. Единственная проблема, с которой я столкнулся с использованием этой клавиатуры с MacBook на M1, в том, что у меня почему-то первое время не работал Bluetooth. И тут проблема была в том, что надо было обновить прошивку. Хотя, когда я первый раз подключил эту клавиатуру кабелем к ноутбуку, то он сказал, что новая прошивка вышла, обновить. Я обновил, и все. Я думал, что у меня стоит самое последнее. Я даже спрашивал в чатах клавиатурных, что вот я купил клавиатуру, она не работает с MacBook. Мне говорили, что это проблема MacBook, и у него там Bluetooth отваливается. Но на самом деле надо зайти в приложение, и там будет нажать кнопку «Обновить прошивку». Я не знаю, какую он до этого обновлял, но после того, как я обновил приложение вручную, то у меня Bluetooth спокойно заработал. Также у этой клавиатуры есть одна бесполезная функция, вроде гироскоп называется, то есть вы можете подключить ее к компьютеру и использовать как руку в играх, то есть вот так вот вращая. Я, если честно, не пробовал, но мне кажется, эта функция достаточно дикой. Я не знаю, кто будет в нее в гонке играть с помощью этой функции, но если вы будете, то может быть, я не знаю. Давайте теперь я вам покажу программу для этой клавиатуры и покажу, как у меня все настроено. Вот так выглядит программа, которая создана для настройки этой клавиатуры. Кстати, на официальном сайте этой программы почему-то нету. И я ее нашел где-то там в ответах на Reddit вроде только. И называется она OpenKit. Не знаю, наверное так. И давайте зайдем в настройки нашей клавиатуры. И тут есть много пунктов, которые я даже не трогал. Давайте я вам проскроллю, вы посмотрите, что тут есть. И переходим в раскладку клавиатуры, и тут начинается самое интересное. Тут то, что я говорил, есть слои, которые работают в тот момент, когда вы зажимаете кнопку FN. То есть есть слой с FN1 и с FN2. И чисто прикол этой клавиатуры в том, что тут есть еще Tab, то есть нажатие, как я говорил со стрелочками. То есть, когда удержание это одна кнопка, а когда Tab это другая кнопка. Ну, как вы видите, у меня тут ничего на Tab не назначено. И на обычной стандартной раскладке я поменял, что тут по умолчанию стоит Escape. Но с Escape такая проблема, что тильда надо программисту намного чаще использовать.
например, в терминале, чтобы перейти в домашнюю директорию. И каждый раз нажимать Shift плюс FN плюс тильда не очень удобно. Поэтому заменил, чтобы по умолчанию было тильда. Также поставил Ctrl на Caps Lock, потому что я считаю, что это идеальное место. И у меня так, наверное, уже даже лет 5 стоит на всех устройствах моих. И даже на MacBook это можешь поменять средствами macOS. И забавный факт, что в японских клавиатурах именно на месте Caps Lock стоит кнопка Ctrl. И мне кажется, ей тут самое адекватное место. Также я на место старого Ctrl поставил кнопку FN, и это все было сделано для того, чтобы освободить место вот тут для стрелочек. Нет второго команда и нет второго альта и Ctrl, и тут у меня полностью стоят стрелочки, как в Vim. И таким образом я могу с помощью кнопки FN нажать любую кнопку, кроме Escape. И, кстати, люди, которые сейчас скажут, что как я страдаю, если буду использовать Vim, но могу сказать вам, что в Vim для того, чтобы выйти там из Insert мода, либо из визуального мода, есть комбинация клавиш Ctrl-C, и он выходит точно так же, как и Escape. Перейдем к первому слою, и тут у меня забинжено Escape, FN, F1, F2, F3. Это то, что я как раз вам говорил, что это у меня используется в macOS для смен рабочих столов. Например, F3 у меня стоит для показа всех окон на рабочем столе, то есть... Ну, у меня тут окно открыто, но я думаю, вы поняли. Ну, и дальше стоит Bluetooth, одно подключение, потому что у меня только я с MacBook его использую, и нет смысла второго. Дальше у меня стоит заряд батареи, и дальше у меня идет подсветка клавиатуры, которую я почти никогда не использую. Дальше идет функции для выключения подсветки клавиатуры, делать все менее ярче и более ярче. И дальше идет звук стандартный на macOS, сделать погромче, сделать потише. И все. И функцию F2 я не использую, так как у меня... В принципе, нет кнопки F2. И тут какие-то стандартные настройки. И Tab, как я говорил, у меня уже не используется. Также тут можно создать свой профиль с подсветкой. Например, добавить новый. Я, кстати, не пробовал. И, допустим, мы хотим вот эту кнопку сделать зеленой. И то есть мы можем сделать только одну кнопку, которая будет подсвечена. Не знаю, кому это надо, но если кому-то надо, можете пользоваться. Также тут можно создавать макросы, и клавиатура вроде поддерживает 64 макроса. Правда, я этой функцией не пользуюсь, и даже не знаю, в каких ситуациях она может понадобиться. Ну, если вам надо, то знайте, что тут можно добавить 64 макроса. Ну, а на этом всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем спасибо и всем пока.